Мне здесь не нравится, я убегаю. Я ненавижу это место. Я просто буду жить в лесу. Я убежала, не ищите меня. Так, иди найди свою сестру. Почему всегда я иду и забираю из ее? Просто сходи в лес, ты точно знаешь, где она? Ладно, хорошо, но это в последний раз. Здесь намного лучше. Эй, Как ты меня нашла? мама сказала, что если ты не вернешься домой, ты останешься без прогулок. Нет, я ни за что не вернусь домой. А как же медведи? Ночью будет темно и холодно, и медведь может съесть тебя. Мне плевать на них. Ну тогда неспокойной ночи, теперь это не мои проблемы. Пока-пока. Насчет медведя я не уверена. Может, мне лучше вернуться домой? Все, я собрала вещи.